Хитроумный Улисс с шелковистой бородкой, ты состарился в туне на долгой войне, и, случайно направив на остров мой лодку, светочей ты теперь говоришь обо мне. Так уж ждет ли тебя во дворце Пенелопа, так уж любят ли дети и слуги, и люд, я не знаю и знать не желаю, покуда одиночество может сменяться на блуд. Равноценным обменом не стоит гордиться. Что нашлось, то сменяли в порядке вещей. Отчего же мне сделка нечестною мнится? Отчего же мне жалко тебя, Одиссей? То, что ты мне отдал, это все-таки что-то. Одиночество ж ноль. Пустота и ничто. Кто знавал меня светом, те нынче далеко. Ты познал меня тьмою. Не все ли равно? Жаль тебя потому, что ты светом взыскуешь, и его не дано тебе было познать. Если тьму, что во мне, светом ты именуешь, что же тьмою тогда можно в жизнь назвать?